гуся под шконочку загнали. А вот спросите, нахуя? Что с гусем не поделила знаменитая семья? Говорят, что гусь захапал, да лишка вот умыкнул. А семье святую долю гусь вообще-то не отстегнул. Вова сдвинул резко брови, ёбнул хуем по столу. Получил, блядь, гусь пархатый, за дела все по еблу. Сбрил когда-то гусь с «Газпрома», блядь, хорошие лаве. Появился на экранах знаменитый НТВ. И давай ебать всех сходу и метлой чесать, чесать. Киселю, блядь, надо было свой базар, блядь, фильтровать. Президент им был хуёвый. Как же, блядь, ёб твою мать, надо было в президенты нам еврея выбирать. Мало спиздили, наверное. Пиздануть не побоюсь. Проебали бабки наши. Два жида, блядь, баб да гусь. Демократию зажали, не дают еблом чесать. Нехуй было вам с экрана на страну так жидко срать. Воровали потихоньку, а делиться не хотят. Ну а что там, бабок нету? 100%, блядь, пиздят. Все бы хорошо так было. Не пойму, блядь, чтоб я сдох. Нахуй нам здесь нужен Йордан? Нахуй нужен Федя Кох? Краник Кох забил хороший на бочонок НТВ. Нахуй им свобода слова? Здесь базар весь за лаве. Так что гусь здесь просто птица. Спрос с него, с гуся вода. Просто власть теперь сменилась. И пришла гусю пизда. А пиздят, как и пиздели. Рот России не зажать. Так и есть. Ебать мой веник. Умом Россию не понять. Велика моя Россия. Что не город, то герой. Нас ебут, а мы крепчаем, как на жопе геморрой. Кровью срём в родную землю, как говно, всё на плаву. Выбираем городского, то ли хуй, то ли главу. Сколько сладких обещаний кандидат нам всем даёт. А как станет падломером, всех и вся он в рот ебёт. На словах он обещает, проведёт дороги, газ. Ждите, блядь, глядите в окна, не сломайте только глаз. Вот и в нашем городишке был такой, блядь, крокодил. Кто такого пиздобола на свет белый породил? Был он раньше коммунистом, а потом вдруг демократ. Слюни, блядь, все распустили. Гений нам навеки брат. Он и стал делить по-братски все с роднёю пополам. Весь бюджет, блядь, нахлобучил, и пизда пришла деньгам. Рынки, базы, рестораны. Кто хозяин? Его сын. На бюджетные, блядь, деньги он отгрохал магазин. А потом продал себе же. Не за деньги, за гроши. Ну а ты попробуй, Вася, блядь, сходи и докажи. Хуй докажешь этой власти. Власть тебя не так поймет. Эта власть тебя за правду отстирает, отъебет. Все они с одной конторы. И менты, и депутат. И коттеджи у них рядом с одного котла едят. Баб ебут одних и тех же. В банях с синей водой. Парят жопу, блядь, друг другу. Делят мзду между собой. Жалко как-то стало тещу. Ведь она герой труда. 5 десятков лет отдала производству, блядь, пизда. Благодарности, награды, ордена, медали, блядь. Кому все это нахуй надо? Надо было воровать. Все на пенсию копила, на сберкнижку, все туда. И пришла вместе с Гайдаром всем сберкнижечкам пизда. Властелины и гермесы, блядь, хоперы МММ, вместо дивидендов дали хуй большой на память всем. Мэр, нахапав вдоволь бабок, за собой захлопнул дверь. Депутат в собрании местном, гений грязный наш теперь. И опять, блядь, за народ он. Нихуя, блядь, депутат. Хорошо прикрыл ворюгу. Лет на 5 его мандат. В банке счет, блядь, за границей. И учтите, не один. И гражданство, блядь, двойное. Он австрийский гражданин. Только вот пусть скажет, падла, не скрывая от людей. Как вот так разжиться мог он на зарплату, блядь, злодей? У него хуйня зарплата, но от силы 5000. Экономить, блядь, как надо, Мерседес, чтоб покупать. По нему совсем не скажешь, рожу, блядь, вон как отъел. 10 лет он вместо кичи в кресле мэра отсидел. Так что скоро все по новой. Смейтесь, лохи, ха-ха-ха. Выбирайте, блядь, как куры себе снова петуха.
будет Петя кукарекать и как кур вас всех топтать. А себе я сам хозяин, нехуй мне мозги ебать.